Это что такое? Сыщикам предстояло ответить на многие вопросы, но они не подозревали. Это уголовное дело выведет их на целую серию еще более изощренных преступлений. Привет. Так. Вот мы и встретились. Хочешь сока? Вы знаете, тогда, пожалуй, лучше кружечку пивка для разгона. Мы можем поиграть в приставку Так. или в карты. Азартные игры. Сначала ты играешь понемногу, потом Да. по-крупному. Да, да, а да. далее играешь на гармошке у прохожих на виду. Так, начнем игру? Бери карты. Ой, играет, сидит, гад! Перебор. Что за звук? Не знаю. Чё Ну, звук? там никого нет. Давай проверим. Чутье подсказывало. А. Тут что-то не Что-то не так, я тоже думаю, какая-то херня. Если хочешь узнать, что там, тогда сейчас узнаешь. А-а-а! В этой игре преступления раскрываются за пару часов. В жизни, к сожалению, все намного сложнее. Тяжкое преступление. А? Если получится, я все расскажу. Найди ключ около дивана. Вопросы позже. Важнейший свидетель для следствия. День 2. О! Объясняю для бестолковых. Перед вами боевая машина, оснащенная по последнему слову техники. День 3. Беги, ебень! Давай еще сыграем вместе. Вот, смотри, какой выберешь. Стало понятно, психически больной человек готов взять на себя любое преступление. День 4. Это главарь или исполнитель? Это херня какая-то. Оу! По-моему, ей что-то не понравилось. Но это дело уникальное. Так. В СССР подобного еще не было, чтобы преступник сумел перехитрить абсолютно всех. А позже преступником считается. Я помню, что такой-то чат GPT был, блин, или Грок. Неужели ты думал, что все будет так просто? Да. Ну ты дурачок. Впрочем, как и все. Больше ты живой не нужен. Прости. В смысле? Впрочем, это уже совсем другая история. Бляха, ребятки, вот и все. Вот и все. Все, поехали. Ни мне, ни вам. Тачка, G-Energy, маслом прокачка, пацанам удачка, все сошлось так-то. В наше нанотехнологичное время женщина стала сверхсовершенством. Просто прелесть. Еще. Ну, хочется чихнуть, давай, я вижу по твоему носу хочется. Нет. А, не, хочется, давай. Есть. И еще разок давай. Бог любит четверку, давай еще раз. Ну, видно, хочешь чихнуть, ну, хочешь. Ну, не зевай, не спать ты хочешь. Молодец. Будет 5-й раз хочешь еще? Ну, давай 5-й раз. Ну, давай. Ну, видимо, называется то, что ты устал чихать. Все. Да, блядь. А мне кажется, ты приближаешься к кровати, поэтому чихаешь. Мне кажется, кровать очень пыльная. Смотри, ты сейчас лег и сейчас чихнешь. Ну. Я не про это и говорю. Блин. Ну что ты смотришь на меня? А я не виноват. Это не мое постельное белье. Был бы я рядом с тобой, постирал, конечно же. Понимаю, что ты, скорее всего, спишь на пыльном белье, и поэтому хочешь чихать. Да, блядь. Что ты снимаешь и ржешь? Помой коту нос. У него нос весь в пылище какой-то. Опять, да? И как спать? А как спать? У него, кстати, еще этот ошейник видно специально, да, какой-то? Либо не специально, просто для прогулки, либо от клещей. И от блох. Ну, чихай. Он пытается и засыпает. Смотри. Он пытается чихнуть, но засыпает. Поднял такой. И спать, да?
Ну спи уже, ёб твою мать! Он напрягся, он хочет чихнуть. Бляха, он не чихнул. Он не чихнул.